Немножко об организации костра Да, расскажи. зимой. Почему он у нас не проваливается? Ну, как сами видите, он на решетке находится. Идея не нова. Да. Еще в советские времена ходили, брали такую штуку, натягивали между деревьями сеточку на тросиках. Над ней тросик с бобами, с котелками. И костер находился в воздухе и не проваливался. Ну, прикольная реализация. Можно из дров сделать подложечку. Если снизу сделать, на снег положить напиленные дровишки или веточки, они не будут прогорать, и костер не будет утопать вниз.